Пойдемте поближе, покажу вам этот великолепный брус. На самом деле это настоящий брус из разобранного старого здания. Везен был из Краснодарского края, подбирался специально к нам в проект определенного размера. Задача была найти именно брус с такой вот историей, с памятью, да, вот эти все трещины, какие-то сколы, то есть он создает вот эту свою атмосферу. Плюс натуральный камень, это толстомеры от 2 до 4 сантиметров, и вот этот объем с брусом достаточно такой большой доминантой будут являться этого угла. Они очень классно будут вот как раз гармонично смотреться с основанием.